Может быть применен у пациентов, начиная с трехмесячного возраста. Спасибо за внимание. А дальше, я думаю, вы продолжите эту тему. Уважаемые коллеги, если вы позволите, я не знаю именно очередь, поэтому я прошу прощения: если я буду обращаться, доктор, например, следующий доклад, это доктор Литвин сказать, что все-таки звание доктора это самое уважаемое, самое почетное. Я слово предоставляется доктор Литвиненко с темой «Долгозревалый контроль атопичного дерматита». Большое спасибо за представление. Уважаемые коллеги, разрешите представить мое сегодняшнее сообщение. Александр Иванович уже довольно объемно представил вам э, и предыдущие докладчики данную проблематику, поэтому позвольте, как бы только на каких-то таких вот аспектах именно длительного контроля над э, атопическим дерматитом. Заболевание, как мы все хорошо знаем, протекает хронически и мало добиться какого-то краткосрочного эффекта, да, чтобы пациент от нас ушел довольный, вроде бы без каких-то жалоб, с ну, значительным клиническим улучшением. Наша вторая основная задача удержать эту э, ремиссию в длительном периоде, уменьшить э, влияние заболевания на качество жизни пациентов, очень часто на качество жизни молодых пациентов, включая э, и их родных и близких, которые вместе с ним. Поэтому э, мое сообщение сегодня будет как раз э, посвящено вопросам э, длительного контроля э, над атопическим драматитом и удержания Эмиссии ну, максимально Сколько это возможно ну, Буквально кратко по заболеваемости Вы все хорошо знаете, что типический дерматит Входит, наверное, в тройку самых частых Часто встречаемых Дерматологических состояний И занимает, наверное, первое место Среди дерматологических заболеваний у детской группе Более чем 80% больных атопический дерматит ассоциирован также и с другими проявлениями атопии. Вам всем хорошо известно понятие атопического марша, развитие риноконъюнктивита, развитие проявлений бронхиальной астмы у данных детей наблюдается довольно тоже часто. Но если вот так вот обобщить данные по заболеваемости разных стран, они колеблятся где-то порядка от там, 15 до 30 процентов распространенности среди различных стран. Различные исследования показывают разные данные. В более развито, индустриально развитых странах данный показатель больше, но в среднем мы можем сказать, что около 5 пятой части, то есть 20 процентов населения земного шара сталкиваются с теми или иными проявлениями аллергических заболеваний кожи, в первую очередь атопического дерматита. Ну и вот меня очень поразило исследование, которое поставило, ну, скажем, такую цель определить, какова же длительность обострений у пациентов в течение года. И было взято несколько групп пациентов в различной степени тяжести. Так вот, для среднетяжелых, среднетяжелой формы атопического дерматита данный показатель, как вы думаете, сколько составляет в течение года? Фактически треть времени года, то есть 112 дней, когда человек сталкивается с выраженными проявлениями атопического дерматита, когда заболевание максимально сильно влияет на качество жизни пациента. Было тоже очень интересное исследование, которое сравнивало влияние различных заболеваний детского возраста на качество жизни детей. И вот атопический дерматит... По данным этого исследования, даже, ну, скажем так, обогнал такие грозные заболевания, как сахарный диабет, как детский церебральный паралич, по некоторым показателям именно влияние на качество жизни наших ну, пациентов. При тяжелой форме заболевания данная цифра еще более впечатляющая. Это фактически 192 дня в течение года, когда пациент сталкивается с теми или иными проявлениями данного заболевания, когда заболевание влияет на, на качество жизни. Очень сегодня было хорошо представлено Любовь Геннадьевна Кирпичевой, доктором-патоморфологом, различия патогистологические, атопического дерматита и псориаза. как раз все те проявления атопического дерматита, которые вы видели на картинке, тоже как бы вот такой обобщенный сравнительный слайд, что кожа у пациентов, которые только, которые только достигли ремиссии абсолютно не является с точки зрения патоморфологии здоровой кожей. То есть если взять биоптат у данного пациента, мы увидим в принципе все те же изменения, которые и наблюдаются в остром периоде, просто может быть немножко в менее выраженном проявлении. Вот на данном слайде вы видите, какие же изменения мы имеем как бы коже. Понятное дело, вот те все проявления там, и спонгиоза, и других патоморфологических ну, изменений, о которых сегодня говорила Любовь Геннадьевна. Также повышенное количество маркеров клеточной пролиферации. Есть такой иммуногистохимический маркер к 67 который используется при диагностике на, скажем, активных пролиферирующих клеток. Также идет повышение количества дендритных клеток в коже, как мелодные дендритные, так и ну, клеток, которые экспрессируют CD41 и CD81. Также увеличивается количество экспрессированных провоспалительных вернее, цитокинов, которые выделяют эти клетки, Это, которые относятся к ТХЛПРОМ первого и второго типа. Ну, конечно же, краткосрочная наша цель – получить клиническую ремиссию, убрать те симптомы, которые, с которыми мы сталкиваемся Выбирает тот или иный метод терапии для каждого конкретного пациента. Но как бы, мы, конечно, всегда должны помнить о долгосрочных наших целях и стремиться к ним это стабилизация процесса и профилактика обострений. И, конечно же, вот, вот была представлена такая вот формулировка по длительному контролю: то, что топический дерматит является хроническим состоянием, и лечение наше изначально должно планироваться с учетом именно долгосрочной перспективы контроля над данной проблемой на данном слайде представлено ну, вот, типичное течение отдельно взятого обострения у пациента. Вы видите несколько пороговых уровней. Вот нижний пороговый уровень – это вот проявление, которое, допустим, нормальная кожа, да, и вот кожа, которая даже не имеет определенных клинических проявлений, но которая имеет субклиническое воспаление. Когда мы имеем обострение процесса, когда мы имеем характерную клиническую картину, конечно же, мы переходим в пороговый уровень из, из э, субклинического э, в клиническое э, обострение клиническое Когда мы выбираем э, в нашей активной терапии э, те, э, те проявления, которые есть на коже, мы переходим, вот этот пороговый уровень уже как бы в режим э, субклинического воспаления, когда мы визуально возможно не определяем на коже особых изменений. Возможно будет какая-то поствоспалительная там, или гипер, или гипопигментация, либо другие где-то проявления минимальные. Но если говорить с точки зрения гистологического субстрата, мы будем иметь еще довольно активный процесс в коже. И, конечно же, если вот в этот период воздействует какой-то, опять же, либо аллерген, либо другой провоцирующий триггерный фактор, который у данном пациента отвечает за обострение, мы получим опять через какое-то определенное время опять вспышку, и опять мы будем вынуждены применять уже активную терапию. На данном слайде как раз представлена Схема, два подхода, две да, парадигмы лечения. Первая, верхняя схема, отображает вот обычный подход, когда мы назначаем активное лечение, когда возникает обострение. То есть обострение возникло, мы назначили схему активной терапии, получили ремиссию какую-то краткосрочную, мы ушли вот в уровень ниже порогового уровня субклинического воспаления. После этого, после очередного обострения мы опять назначаем активную терапию. И так это повторяется постоянно. И вот как бы если собрать вот эти вот все столбики обострения в течение года, мы получим вот эти вот цифры, которые превышают 100 или там, Нипске, там 180 дней в течение года. А вторая же парадигма лечения состоит как раз в использовании проактивного подхода. Когда мы используем активную терапию в начале обострения, добиваемся стабильной ремиссии, если мы говорим о использовании топических средств, очень часто мы используем, вы знаете, да, вот различные методики, там, интермитирующая терапия, и штриховые нанесения, различные методики, которые позволяют, ну, скажем так, увести довольно ну, хорошую длительную ремиссию нашего пациента, не опасаясь, допустим, каких-то возврата заболевания в очень, ну, скажем, краткосрочный период времени. После этого мы переходим уже на режим проактивной терапии, который подразумевает использование топических препаратов в несколько раз в неделю на те зоны, где у нас до этого были выражены клинические проявления. Таким образом, мы удерживая вот это вот субклиническое воспаление, все время держа его ниже вот этого вот клинического уровня, добиваемся довольно длительного контроля. Конечно же, в этот период мы должны проводить все те остальные ну, мероприятия, которые нацелены на элиминацию триггерных факторов, на возможно проведение специфической иммунотерапии и все те другие методики лечения, которые мы можем применять в период ремиссии. И таким образом мы довольно длительно удерживаем атопический дерматит под контролем, не имея вот этих вот как бы, превышения порогового уровня и не имея клинических особых проявлений. Конечно же, тут должна использовать, мы должны использовать Эмалиенты, увлажняющие средства. То есть я своим пациентам говорю, что использование эмалиентов, или объясняю родителям, это то же самое, как вы используете два раза в день, чистите зубы. То есть для вас это должно стать привычкой на всю жизнь, это должна быть действительно такая привычка, которую вы должны научить своего ребенка, и он должен практически ну, использовать их постоянно, независимо от того, есть у него сейчас острый процесс или же нет. Ну, как Александр Иванович уже только что показал, топические кортикостероиды являются первой линией терапии при атопическом дерматите у взрослых и у детей, является стандартом для сравнительных характеристик проведения ну, любых назначений и исследований других топических средств, которые обладают противовоспалительными свойствами. Ну и также а, топические клевокортикостероидные средства сейчас рекомендованы для использования как раз в качестве проактивной терапии. Ну и опять же, вот возвращаясь к лекции Александра Ивановича, да, у нас больше сотни препаратов, которые сейчас есть на мировом рынке, очень большое количество присутствует на рынке Украины. Опять же, какой топический стероид мы можем выбрать для а, длительной проактивной терапии? А, на данном слайде представлена вот, первая страница. А, опубликовано в 2012 году протокола по тактическому дерматиту, которая была опубликована рабочей группой, которая объединяется под таким названием European Dermatology Forum. Этот протокол, наверное, вам всем хорошо известен, он находится на сайте общественной организации европейской, которая занимается как раз разработкой протокола. В него входят все ведущие ну, ученые, исследователи по данной проблематике Европы. Многие из них уже ну, имели, мы с ними имели возможность пообщаться не только на европейских форумах, но и у нас в Украине, в частности, профессор Ринг, который являлся ну, одним из ключевых разработчиков данного протокола. Мне этот протокол очень нравится еще и тем, что в него включены вопросы не только просто, ну, там, терапии медикаментозной настолько в этом протоколе ну, подробно расписаны любые вопросы, связанные с данной проблематикой, включая уход за кожей, как правильно купать, сколько купать ребенка, как какие факторы влияют на данный процесс, опыт использования доказательная база использования не только топической и системной терапии, но также и других методик, включая даже методики ну, можно сказать так, парамедицинские, да, начиная даже от иглоукалывания, заканчивая применением каких-то других методов. То есть идет обсуждение. Там, конечно же, писано не то, что там да иглоукалывание там, помогает Просто оцениваются абсолютно четко медицинские доказательные данные, и после этого делается вывод, мы можем это использовать или нет. Так вот, как раз в данном исследовании, в данной работе, то есть в данном протоколе как раз рекомендовано использование два раза в неделю в рамках проактивной терапии флютиказона пропионата для длительного контроля над атопическим дерматитом. То есть рекомендовано использование в течение 16-20 недель, то есть 4-5 месяцев мы можем использовать этот препарат, не боясь получить какие-то, ну скажем, нежелательные реакции и держать под контролем процесс. В данном слайде представлены те работы, которые ну, оказали, которые являются базой для данного, являлись базой для данного протокола и на основании которых данные рекомендации были включены в международный протокол. Вы видите, вот, ну, Ханифин, да, тот известный ученый, который по критериями которого мы пользуемся до сих пор для как раз постановки диагноза пептический дерматит, изучал проактивную терапию кремом фликозона пропионатом, который в течение 20 недель. Ну и другие исследования, которые изучали 16 недель, 16 дней, 16 недель изучались и мазь, и крем. И на основании вот этих исследований и была дана рекомендация, то есть в основных протоколах был включен данный препарат и рекомендован для активной, вернее, проактивной терапии данного заболевания. На данном слайде мы, наверное, не очень привыкли видеть эти графики вот в нашей драматологической практике. Да, вот как бы Коллеги-онкологи, наверное, с ними сталкиваются гораздо чаще. Это называемые графики Каплана Майера, которые показывают, ну, в данном случае, какое количество процентное соотношение исследуемой группы удерживают ремиссию. Вот данная красная линия, в данном случае, вот, это крем по пропионат На этом слайде это мазь. И сравнение с грубовом. Та же проблема, извините. И вторая это группа сравнения, которая использовала только основу. И вы видите, тут как бы временна шкала и со временем недели, ну, недели да, мы получаем группа которая использует только основу мази основу мази или основу крема вы видите сколько буквально уже там на восьмой-десятой неделе практически половина пациентов получали уже рецидив заболевания а вот на 15 неделе 90 процентов пациентов которые использовали проактивную терапию оставались в абсолютной ремиссии то же самое график для мази и вот график тоже исследования, которое изучало, вы видите, 4 недели применения, 4 раза в неделю пропионата в сравнении с плацебо, то есть пропионат и эмалиенты, и плацебо и эмалиенты, и процент пациентов, которые, у которых развился рецидив. Вы видите, на через 4 недели у половины, которые использовали только эмалиенты, у них уже, скажем, были признаки какого-то уже воспалительного процесса, в группе исследованного препарата только 4,8%. Вот на основании этого исследования ну, для 16 недель, соответственно, 42% и 7,9%. То есть использование пропионата для проактивной терапии фактически снизило риск рецидива атопического дерматита более чем в 7 раз в данной группе пациентов. Ну и, как бы завершая Мое сообщение считает, что препарат Utiweit является оправданным выбором в терапии как ну, острого процесса, так и для проактивной терапии у пациентов с атопическим дерматитом, как у взрослых, так и у детей. Содержит селективный киостероид. Ну, Александр вот, Иванович уже подробно на этом останавливался. Аппликация оптиказона два раза в неделю в рамках проактивной терапии значительно снижает риск именно вот возникновения рецидива имеет низкий потенциал угнетения гипоталама гипофизарной почечниковой системы и фактически минимальный атрофогенный потенциал. Если вы будете придерживаться инструкции, опять же, будете использовать его, ну, скажем, по правилам назначения, по рекомендациям, вы получите довольных счастливых пациентов. Спасибо большое за внимание.